Решайте свои проблемы сами, но меня не трогайте. Ой, человек. И сама личное делайте. Рано утром я собрала вещи, Села в автобус и поехала до подруги. пока ехала, какой-то урод все пялился и улыбался. А ты умеешь это срезать? Тише, тише, не бойся, я просто пришел тебе. Где он сейчас? А он еще наверх. Отлично, я постараюсь вытащить тебя отсюда. Я куда сай. А, черт. Откуда этот шум? Тебе нужно срочно где-нибудь спрятаться. Попробуй за дверью. Попался. Боже. Играть профессиональный игрок. Этого невозможно. Сюда. Тише, тише, я перешла помочь тебе. Сейчас. А он ушел наверх. Отлично, я постараюсь вытащить тебя оттуда. А, черт! Что там случилось? Тебе нужно срочно где-нибудь спрятаться. Попробуй за дверью. Что за шум здесь был? Простите, я случайно облокотилась на горячей трубе и обожглась. Так, погоди-ка. Ну, вроде все на месте. Знаешь пароль терминала? Нет, скорее его знает только этот псих. Кажется, у меня есть план. Какой? Потом расскажу. Для начала мне нужно найти респиратор. Хорошо, жду. Что нашу? Не забудь вернуть все на места.
Что за шум? Ага! Помочь тебе. Хорошо. Где он сейчас? Он ушел наверх. Хорошо, я постараюсь вытащить тебя. Ай, черт. Откуда ты шум, блин? Тебе нужно срочно где-нибудь спрятаться. Попробуй за дверью. Я случайно обогатись на горячей тубе. Обосплась. Топ. Бом. Так погоди-ка. Что-то здесь не так. Ну, вроде все... Ой, видимо, показалось. Теперь чел стал омбудсменом. Вот же.
случилось? Тихо. Я что-то не дал. Думаешь, я слепой? Твою же мать. Получилось. Погоди-ка. Что-то здесь не так. Кто открыл дверь? Думаю, спокойной ночи.
О. Всего обогреватель. Твою же. Похоже, теперь мне не выбраться отсюда. А сейчас скажет. Нет. Нафига он говорил это по 2 раза? Я не знаю. Всем пока.